очень много стихов. Да, сделай попробуй. Очень много стихов, что-то начитано, что-то давно не читала. И еще одно новое, свеженькое совсем потом в конце. Ночью раскрываются цветы, крылышками бражник бьет в окно. Если есть печаль, то это ты. Уберечься сердце не смогло. Если есть любовь, то это Бог, а надежда только Дух Святой. Даже смерти, приступив порог, из тоннеля выход есть простой. Мы идем, блуждая в темноте, спотыкаясь, падаем во прах, а спасение мира в красоте. Достоевский был, конечно, прав, а спасение мира в доброте. Что там перевесит на весах тот, кого распяли на кресте, или руки, моющие нам страх? Пускай отмерено немного сил, хоть близится к концу уже дорога. Ты, голос мой, любовью воскреси. Благодарю, и этого так много. Пока еще огонь горит в груди, свежо дыхание и проворные руки, а мысль легка, что со смирением муки приму. Веди меня, Господь, веди. Господь, свои руки не отпусти, лица не отведи, и я не струшу. Ты только знаешь, что там впереди. Спаси мою израненную душу, спаси планету и людей, всех страждущих, бродяг, больных и нищих, всех беззащитных, стариков, детей, тех, кому кровом стало пепелище. Пусть спать нам не дает чужая боль, и лондоны жены иссякнет соль. Ну, теперь позитивное, совсем светлое. Ого! Сегодня вечер о любви, поэтому это тоже любовная лирика. С тобой часов не наблюдаю, глаза в глаза, рука в руке, от нежности твоей я таю, и мы взлетаем налегке на облаках весенних марта, в цветочной дымке голубой, на выставке картин поп-арта. Как я счастлива, что я с тобой. По улочкам Москвы весенние мы кружим в вальсе, как во сне. Как хорошо, что в воскресенье, глаза в глаза, рука в руке. Спасибо.